2018 год в профсоюзе образования объявлен годом охраны труда. Какие мероприятия планируется провести в рамках этого года? В Доме профсоюзов состоялось республиканское собрание председателей первичных организаций. «Учитель, пред именем Твоим». Эта рубрика посвящена Вараевой Иман, учителю чеченского языка и литературы пролетарской школы Грозненского района. В профсоюзе состоялось заседание двусторонней комиссии Министерства образования и науки Чеченской Республики и Профсоюза образования Чеченской Республики. В Рессовете было проведено первое в новом календарном году совещание председателей республиканских координационных советов. Международная организация труда отмечает 28 апреля Всемирный день охраны труда в целях содействия предотвращению несчастных случаев и заболеваний на рабочих местах во всем мире. 2018 год объявлен годом охраны труда. Эта информационно-разъяснительная кампания призвана привлечь внимание общественности к проблемам в области охраны труда и к росту числа травм, заболеваний и смертельных случаев, связанных с трудовой деятельностью. Центральным советом профсоюза работников образования и науки Российской Федерации 2018 год объявлен годом охраны труда и здоровья. Под этой эгидой Республиканской организации профсоюза работников образования Чеченской Республики намечен ряд мероприятий, которые уже закреплены в дорожной карте профсоюзных дел 2018 года. Надеемся, что по итогам данных мероприятий, обозначенных, что ответственные лица – это работодатели, это надзор, и с нашей стороны уполномоченные первичные профсоюзные организации по охране труда и здоровья максимально отнесутся с пониманием, с ответственностью и в дальнейшем более комфортно будут создавать условия труда и безопасность наших работников. Главный технический инспектор по охране труда отдела аппарата Рессовета Рустам Мусаев провел в Шалинском районе семинар для уполномоченных по охране труда первичных профсоюзных организаций. В ходе семинара был рассмотрен вопрос о возможных нарушениях, случающихся при эксплуатации спортивного зала и спортивного инвентаря. В качестве практического примера была продемонстрирована фотопрезентация с наглядными примерами нарушений. Сегодня именно мы собрались здесь, чтобы провести обучение уполномоченных первичных профсоюзных организаций по охране труда, так как заранее было сказано, что этот год Центральным советом профсоюза объявлен годом охраны труда. В каждом районе у нас выбраны председатели и заместители координационных советов по всем 10 направлениям, также и по вашему направлению по охране труда. И обучение председателей и заместителей координационных советов будет проходить на базе Республиканской организации профсоюза работников образования в Доме профсоюзов в форме постоянно действующего семинара каждый четверг после 13 марта. В области охраны труда вопросов очень много, и для того, чтобы помочь вам в этой работе, на базе Республиканской организации профсоюза работников образования у нас есть и специалист Рустам Мусаев, он также является и психологом, который будет разъяснять эту работу. Мы предоставим слово специалисту, который будет выступать именно по этому направлению. Вообще охрана труда – это одно из таких важных направлений деятельности всех ведомств и всех организаций. Почему? Потому что от охраны труда зависит жизнь и здоровье наших работников, наших членов профсоюза. У вас в каждой организации, а здесь представители есть как и со школ, так и с садиков же, да? Есть комиссии, созданы комиссии по охране труда. На сегодняшнем семинаре уполномоченные по охране труда разбирали наиболее распространенные виды нарушения именно касательно спортивных залов. Специально для нами была подготовлена фотопрезентация, на которых мы разбирали эти виды нарушения. Каждый уполномоченный у себя в своих бланках предложения записывал различные виды нарушения, заносил их в свои бланки предложения. В последующем эта работа проводилась для того, чтобы каждый уполномоченный по охране труда в последующем в своих организациях смог выявить эти нарушения и на имя директора изложить их в бланке предложений и выдать на имя директора для устранения этих нарушений. Также мы разбирали сегодня на нашем семинаре вопрос касательно 426 федерального закона о проведении специальной оценки условий труда, на которых мы обговаривали именно те гарантии, льготы и компенсации, полагающиеся сотрудникам, задействованным на рабочих местах класса вредности 3.1. А также был отмечен момент по возврату 20% через фонд социального страхования.
профсоюз работников образования рекомендует директорам, руководителям образовательных учреждений обратиться с письменным заявлением до не позднее 1 августа в Фонд социального страхования для возврата 20% через Фонд социального страхования и использовать эти средства для проведения мероприятий касательно охраны труда. Тема семинара была актуальна, тем более, что в этом году, этот год Центральным советом профсоюза объявлен годом охраны труда. Значит, наши уполномоченные по охране труда первичных профсоюзных организаций явились почти все, 45 человек. Это с интересом они восприняли материал, который им преподносился специалистами Совета профсоюза образования. Я думаю, что это мероприятие имело огромное и воспитательное значение, и большое значение для практической работы на местах. Тем более эти вопросы у нас возникают почти ежедневно. Я думаю, что семинар проведем грамотно, доходчиво, с использованием средств техническими средствами. Ну, я думаю, и в других районах эта работа приведет только к пользе. В ходе своего выступления Рустам Мусаев обсудил с участниками семинара вопрос, касающийся специальной оценки условий труда, гарантий и компенсаций по итогам проведения специальной оценки условий труда. 2018 год объявлен годом охраны труда. Нами запланирован ряд мероприятий, приуроченных этому году. Мы проведем республиканский конкурс на звание «Лучший уполномоченный по охране труда». Также нами запланировано проведение обучения для уполномоченных по охране труда. Пройдет КВН среди участников студенческой молодежи Сунжицкого района по теме охрана труда и защита здоровья. Также нами запланирован ряд других мероприятий этого года охраны труда. Надеемся, что год охраны труда пройдет для всех плодотворным. В 2018 году деятельность по охране труда, защите прав членов профсоюза на здоровые и безопасные условия труда станет приоритетным направлением работы профсоюза, его межрегиональных, региональных, местных и первичных профсоюзных организаций, в дальнейшем посвященных году охраны труда. В Доме профсоюзов прошло республиканское собрание представителей первичных организаций. В встрече с кураторами принял участие и представитель Федерации профсоюзов Чеченской Республики Хусейн Салтагиреев. Главной темой собрания стало подведение итогов работы кураторов первичной профсоюзной организации по оказанию методической и практической помощи подведомственным организациям за прошедшие 2 года. С докладом по данному вопросу выступил председатель профсоюза работников образования Хизир Герзелиев, который отметил, что из 100% 99 первичных организаций подписали коллективные договора. В ходе наших встреч с вами и опросов установлено, что большинство кураторов регулярно общаются с подшефными организациями и по телефонам, и с выездом на место, или приглашением к себе. Общение, как правило, происходит ежедневно и еженедельно. Однако отдельные коллеги посещают подшефные организации раз в месяц, а то и реже. Думаем, что это недостаточно для эффективной работы. Еженедельное общение с посещением или приглашением – это оптимально. И этим порядком давайте окончательно определимся. Здесь же перед кураторами были поставлены новые задачи на 2018 год. Оглашены некоторые изменения в деятельности представителей первичной профсоюзной организации. Сегодня у нас было республиканское мероприятие с кураторами первичных профсоюзных организаций, и мы подводили итоги их работы. Но кураторы – это одни из опытнейших наших председателей, которые в каждом районе у нас есть по 5-6 человек, и они имеют у себя подшефных организаций от 10 до 12 первичных организаций. Кураторы помогают этим первичным организациям практической, методической помощи. И вот об этой работе, которую они провели уже 2,5 года, с 2015 года по сегодняшний день, они сегодня подводили итоги на этом мероприятии. Естественно, Республиканский совет профсоюза к концу этого года по всем направлениям
образовательных учреждений, и дополнительного, и дошкольного, и общеобразовательных. Мы подвели итоги работы за 2017 год, а также сейчас мы заслушивали уже самых опытных наших профсоюзных активистов, которые работают именно на местах с первичными организациями, с членами профсоюза и соприкасаются с этой работой уже именно в самых низах профсоюзной организации, которая для нас очень важна сейчас. Хусейн Салтагириев отметил положительные результаты деятельности профсоюза. Он подчеркнул, что членская организация является уникальной, а коллеги с других регионов страны приезжают к нам перенимать опыт. Председатель профсоюза в Чеченской Республике пожелал дальнейших успехов. Встреча завершилась награждением отличившихся кураторов благодарственными письмами. Dedik doğuşu. Учитель, пред именем Твоим. Сегодня мы поговорим об учителе чеченского языка и литературы Иман Вараевой. Вараева Иман Султановна родилась в 1991 году в Грозном. Жила и выросла в селе Пролетарское Грозненского района. В 2009 году окончила пролетарскую среднюю школу на серебряную медаль. Как говорит сама Иман, в детстве она любила возиться с бумагами, все время что-то писать, читать, что и дало ей определиться с выбором профессии. В 2015 году окончила Чеченский государственный университет. Учитель, как много в этом слове гордости, уважения и понимания. С самого первого вступления на порог школы учитель заменяет самого дорогого человека – маму. Он становится всем для ребенка, родителем, наставником, примером для подражания. Почему я выбрала эту профессию? Ну, наверное, в первую очередь это любовь к детям. Отвечать на вопросы маленьких детей. Зачем, почему, для чего. Ведь в этом непростом, сложном мире для них это очень важные вопросы. Ответы на эти вопросы для них очень важными будут, я так думаю. Ну и, конечно же, я очень любила сама учиться, любила очень своих учителей. Правкомом я была избрана на отчетно-выборном собрании в марте месяце 2017 года. На учете профсоюзной организации в нашей школе состоят все, то есть это 100% сотрудников школы. В состав входит и педагогические работники, и администрация школы, и техперсонал. Мы работаем по заключенному коллективному договору. Он принят у нас 26 июня 2017 года. По этому договору все социальные льготы и гарантии соблюдаются. Также работаем над контролем трудовых законодательств. И благодаря такому сплоченному коллективу, благодаря такой работе профсоюзного комитета у нас в коллективе сложились очень хорошие психологические отношения, можно сказать. По словам Иман, любовь к чеченскому языку и литературе у нее появилась еще в детстве. За это она благодарит свою бабушку, которая очень часто рассказывала Иман про традиции, быт и культуру чеченского народа. Поэтому с выбором профессии определиться было не так уж и трудно. Вараева Иман Султановна пришла к нам на работу в 2011 году. Недавно была избрана лидером профсоюзной организации нашей школы, но показала хорошие организаторские способности. Несмотря на свой молодой возраст, она сплотила коллектив, организовывая праздники для сотрудников школы. Также Иман Султановна пользуется большим авторитетом среди родителей и учащихся нашей школы. Вайтахана цердешнин дожарш амолду. Нахчимата цердешнин барх дожарду. Хор дожаран ше хатарду. Церник дожар, доланик, лург, дейрик, хотта лург, метигник, дустург. Казалось бы, быть молодым учителем не так уж и легко, что любовь детей придется заслуживать годами, но юный учитель доказал обратное. По словам Иман, общий язык с детьми она нашла сразу, так как эту профессию она выбрала по зову сердца и в другом случае вряд ли смогла бы стать преподавателем.
Иман Султановна является выпускницей нашей школы. Способная, поступила после окончания школы в наш университет Чеченский государственный. И, будучи студенткой 3-го курса, вышла на работу. Показала себя грамотным специалистом. Ее очень любят дети, уважают коллеги. Несмотря на юный возраст, она принимает участие в жизни школы. За это мы ее избрали нашим профсоюзным лидером. Любое задание, которое мы ей поручаем, она выполняет в срок, выполняет с любовью. Я желаю ей, чтобы вот этот энтузиазм, вот эту свою любовь к профессии она не потеряла и пронесла через всю свою жизнь. Тахана вай урока халк аминар карлдох кордо. Цердешнин дожарш дагдо итурдо вай. Хаэрдар аша нохчин матах мас дожардо. Берсанукаева алал а. Цердаш иза камилан дақ адо. So, هم بالقاجا سالين تيرحها ميلا خو بوغو خاطر شابلا دوقالين تيرحها ميلش بوغو خاطر шапла. Предложение Эрдуаш подлежащих уло. Низ Бог. Иман Султановна. Я надеюсь, что у меня есть право просто называть ее Иман, потому что это моя ученица, выпускница нашей школы, и я рада, что она снова вернулась к нам и сегодня продолжает свою педагогическую деятельность в нашем коллективе. Как профсоюзный лидер, конечно, она нашла себя. Все мероприятия, которые проходят в школе, вопросы, которые нужно решать именно по профсоюзной линии, мы решаем вместе с Иман, и она достойно с этим справляется. Она достойно справляется с этим. Несмотря на свой юный возраст, Иман смогла заслужить доверие и уважение как со стороны коллег, так и детей. Иман Султанов преподает у нас чеченский язык и литературу. Это одна из самых уважаемых и любимых учительниц нашей школы. Она очень ясно и доходчиво объясняет урок чеченского языка и литературы. Самое главное, она очень любит свой предмет и уважает его. Я и мои одноклассники с уважением ходим на урок чеченского языка и литературы. С каждым днем она хочет донести до нас новые знания. Я уже не представляю свою школьную жизнь без Иман Султановны. Тем, кто в будущем хочет стать учителем, придется пройти большую школу жизни, и выбирать эту профессию стоит только тем, кто чувствует в себе призвание быть педагогом, наставником, другом, советчиком и примером во всем, говорит Иман. В Доме профсоюзов состоялось заседание двусторонней комиссии Министерства образования и науки Чеченской Республики и профсоюза образования по контролю за выполнением отраслевого соглашения, заключенного на 2016 по 2019 года. Озвучивались вопросы, не входящие в повестку, однако встречающиеся в процессе трудовых взаимоотношений в образовательных учреждениях, а именно проблемы с выдачей расчетных листков, компенсаций учителям, работающим в классах, где количество детей превышает установленные нормы и так далее. Человек, который обладает категорией 1 и выше, этот человек автоматически, он заявляется как методист, то есть как старший учитель, как наставник. А кого мы должны делать наставником? Мы в данном случае мы не согласны. Вот хватит того, что мы вот для людей, которые имеют стаж 40 и более лет, их ограничили от того, что им не надо на компьютере проходить тестирование. Может быть, они так и не смогли подружиться, но при этом от общения с людьми учителя никто никогда не освобождал. В текущем году Министерство образования и науки Чеченской Республики планирует внести изменения в положение об оплате труда педагогических работников образования Чеченской Республики в части увеличения минимальных размеров должностных окладов соответствующих работников. Педагогические работники образовательных организаций, впрочем, как и все работники, имеют право на получение расчетных листов о своей заработной плате.
Они могут требовать от своего бухгалтерии получения расчетного листа, и там будет видно, за что, какие надбавки он получает. И если он не получает каких-то надбавок, дальше можно обращаться в соответствующие органы, которые занимаются вопросами расследования таких действий. В ходе заседания была достигнута двусторонняя договоренность по вопросу включения главного технического инспектора по охране труда и здоровья Рейссовета профсоюза в комиссию Министерства по охране труда. Были оговорены механизмы работы для реализации первого вопроса повестки, результатом которой станет подготовка согласованного проекта постановления на рассмотрение в правительстве Чеченской Республики. В рамках отраслевого соглашения между Министерством образования и профсоюзом образования Чеченской Республики заседает комиссия двухсторонняя. Минимум раз в год заседаем, мы обсуждаем реализацию соглашения. Сегодня на повестку были поставлены 3 вопроса. 2 из них положительно мы решили, работу оценили. Дальнейшее развивать будем нашу работу в том ключе. Сегодня обсуждалось актуальное повышение по указам президента, повышение заработной платы на 4% тех работников, которые не коснулись майские указы. В системе образования это будут вспомогать технический персонал. Поднимается минимальный размер оплаты труда на 9489 рублей. Так что сегодня это как бы радостно для нас и для педагогических работников, для той категории, которым поднимется заработная плата. Также стороны договорились, что юрист Министерства образования и науки Чеченской Республики в дальнейшем совместно с представителями Рейссовета будет принимать участие в районных совещаниях с руководителями образовательных учреждений. В Рейссовете профсоюза состоялось первое в новом календарном году при председателе профсоюза образования Хизире Магомедовиче Герзелиеве совещание председателей республиканских координационных советов работников дошкольного, дополнительного, профессионального образования и младшего обслуживающего вспомогательного персонала учреждения образования. В работе совещания приняли участие заместители председателя, курирующие работу координационных советов, заведующие отделами Рейссовета профсоюза. Сегодня состоялось совещание Объединенных координационных советов. Тема совещания, была отчеты всех председателей координационных советов. Это дополнительное, дошкольное, профессиональное и вспомогательный технический персонал. По итогам посещения всех организаций, все председатели данных координационных советов отчитались сегодня на Объединенном нашем совете. Остро выносились проблемы, конечно, по повышению заработной платы. Сейчас мы отслеживаем направление технического-вспомогательного персонала. Непосредственно они сейчас будут повышены в заработной плате. Сейчас в таком режиме мониторинга прошло наше совещание. Сегодня у нас очередное было заседание, и обсуждались вопросы отчет за 2017 год, а также о деятельности первичных профсоюзных организаций в нашей системе. Мы проговорили вопросы, что сделано, особо отметили проблемы, их тоже немало, достижения и развитие этой системы и членство в составе профсоюза, в частности, непосредственно студентов средних профессиональных образовательных учреждений. Особое внимание было обращено на 2 педагогических колледжа, Грозненский и Гудеримовский, потому что там мы готовим будущих учителей. Это наше будущее. Во всех дошкольных учреждениях созданы первичные профсоюзные организации. Особое внимание уделяется созданию первичной профсоюзной организации в новых дошкольных учреждениях, а также ведется контроль за своевременным перечислением членских взносов и взносов в фонд специальной поддержки учителей, в котором состоит около 500 работников. Сегодня проходило совещание у председателя профсоюза учителей республики Хизира Магомедовича Герзелиева о работе представителей координационных советов нашей республики, в том числе и о работе координационного совета профсоюза учреждений дополнительного образования детей. Мною было доложено Хизиру Магомедовичу о той работе, которая была проведена в нашем координационном совете, в том числе и моей работе. У нас в республике присутствует, точнее, действует
59 учреждений дополнительного образования детей. И на базе каждой из этих организаций созданы профсоюзные организации. Значит, мы ездили, смотрели работу профсоюзной организации. Значит, профсоюзные организации действуют. Они, значит, возглавляют хорошими, знающими специалистами. Работа поставлена на хорошем уровне. Но не все гладко, естественно, потому что присутствуют отдельные недостатки, значит, где нам приходилось делать замечания. И это мероприятия к составлению плана работы, организации коллективного договора, значит, состояние нашего профсоюзного уголка. Вот. Здесь были некоторые недочеты в деятельности наших профсоюзных организаций, на что было сделано замечание. Вот как раз о той работе, которая нами была проведена в течение полугода, сегодня мы докладывали, значит, нашему руководству. На сегодняшний день в системе дошкольного образования функционирует 432 учреждения. Это 36 государственных, 366 муниципальных и 30 негосударственных. В настоящее время система дошкольного образования Чеченской Республики насчитывается 20 608 работников, из них 6 881 педагогических работников. Заработная плата в 2017 году составляла 18 599 рублей. В 2018 году средняя заработная плата педагогических работников запланирована в размере 21 346 рублей. Координационный совет профсоюза тесно взаимодействует со всеми районными представителями профсоюза, активно участвует в общественной жизни и мероприятиях, проводимых в районах. Особое внимание Координационный совет уделяет созданию первичек в новых дошкольных учреждениях, а также контролирует своевременное перечисление членских взносов и взносов ФСПУ. Говоря о новых первичек, хотелось бы сказать, что в 2017 году было открыто более 70 дошкольных образовательных учреждений, и во всех этих учреждениях создано или на стадии завершения создания первичек. Создано более 70 садов, 3500 создано рабочих мест. Из них, я думаю, что 100% все будут членами профсоюза. Нерешенным, как было доложено Саидмагомедом Яударовым, остается вопрос полного охвата всех работников членства Фонда специальной поддержки учителей. Над этим вопросом и предстоит продолжить работу в новом году. Во всех районах по сравнению с 2014-2015 годом, в принципе, у нас изменения есть в лучшую сторону, так как обеспеченность этих школ более-менее улучшилась. Директорами со всех организаций, которые я, общеобразовательных учреждений, которые я посещал, я сначала встречался с руководителем этого образования, с директором школы. После этого вместе с правкомом школы приглашали всех остальных работников, обслуживающего персонала. И отдельно, без директора, без правкома, я разговаривал именно с обслуживающим персоналом, потому что у нас они оставлял свой телефон, номер, говорил, что с 12 до 6 утра не звоните, но с 6 утра до 12 ночи можете мне в любое время звонить по вопросам, касающимся юриста или по охране труда. Если есть какие-то вопросы, что у нас есть специалисты в профсоюзе образования, что мы можем выехать, помочь, если какие-то проблемы есть. Сегодня на встрече обсуждались именно вопросы обслуживания, обеспечения вспомогательных служб персонала, заработная плата, по минимальному размеру оплаты труда, повысили зарплату или нет. Как таковых вопросов по республике у нас именно вспомогательных служб персонала нету. С 1 февраля зарплата у них поднята до минимальной оплаты размера труда МРОТ 9489 рублей. Обеспечение, по крайней мере, последние посещенными нами районах, обеспечения имеются администрации школы. Как таковых проблем и жалоб со стороны работников не было.
В завершении совещания Хизир Магомедович поблагодарил представителей координационных советов за проделанную положительную работу в 2017 году, обозначил нерешенные проблемы и призвал всех к их реализации.